С моей точки зрения в Украине происходит последние, скажем, годы имитация не только внешней, но и внутренней политики. Правильно. Поэтому это мы замечаем на всех фронтах. Нет никакой последовательности действий. Если оценить эти хаотичные некомпетентные решения, которые принимаются во власти, то видно только одно. Есть единственная четкая задача взять под контроль определенные группы влияния, максимум финансовых потоков, которые существуют на территории данной страны. Да? Вот в это, это единственная последовательная линия, которую можно увидеть. Все остальное – это элементы имитации государственности, имитации социальной политики, внешней политики, внутренней политики, в которых нет никакой логики. Вы уважаете, что европейцы этого не бачат и не разумеют? А дело в том, что европейцы тоже ведут свою игру. Они же не будут здесь вместо нас наводить порядок в нашей стране. Они делают те дипломатические меры, какие они могут могут предпринять, чтобы не мораться в этом своими руками. Вот они тоже делают, имитируют, делают эти заявления, прекрасно понимая уже нулевую эффективность от этих решений. Результатов никаких нет. Сейчас в стране началась президентская избирательная кампания, и все стороны ждут, чем она завершится. И это все элементы, да, для оппозиции необходимо продемонстрировать, что это власть делегитимизирована, что ее действия незаконны. Поэтому предлоги, под которыми Рада блокируется, поверьте, они будут многочисленными. В интересах оппозиции, чтобы Рада не работала вообще. Это лучшая демонстрация для Европы, что сегодняшняя украинская власть не контролирует ситуацию в государстве. Это действие. Время слов закончилось. Не нужно уже декларации, не нужны выступления в Фюле. Мы ничего нового не услышим.